На занятии по изобразительному творчеству я взяла тему изображения элементов хохломской росписи, основываясь на личной симпатии к данной росписи и на общеобразовательной программе, где учтена тема русского народного декоративно-прикладного творчества. Основываясь также на своей симпатии, на рассказе детям о ней, я хотела привить интерес именно нашим обучающимся. Занятие проводилось в группе детей 6-7 лет. На занятии была поставлена цель приобщения детей к истокам народного декоративно-прикладного искусства. Занятие имело комбинированный тип, что соответствовало их возрастным особенностям. На этапе с практической работой мы познакомились с новым узором. Детям было предложено по образцу повторить данный узор. Узор мы проходили ягодки. Им нужно было нарисовать с помощью тычка специально скрученной трубочки узор брусничка, смородинка, малинка. Я объяснила этапы работы и демонстрируя выполнение, используя рациональные приемы и методы, такие как словесные, наглядные, практические. Дети работали самостоятельно за партами, пользовались краской, тычком, салфетками. После выполнения задания мы вместе с детьми провели физкульт-минутку. Она была подобрана по теме, прошла в целесообразное время, весело и эмоционально. Далее дети выразили свое отношение к данной росписи. Им было предложено для смены деятельности еще одно задание – это собрать пазл с приборами и картинками золотой хохломы. После того, как дети собрали пазл, а работали они в парах, то есть работа была нацелена на умение работать в парах, мы провели с ними рефлексию. Дети сказали, что им было тяжело, что им понравилось, что им бы хотелось изменить в нашей работе. При проведении занятий учтены психологические и возрастные особенности детей. К 6-7 годам у детей увеличивается объем памяти, внимания, они более сосредоточены, более активны. В канву урока органично вплетался презентационный материал, который помогал мне на разных этапах занятия. Считаю, что на занятии достаточное время была высокая работоспособность обучающихся. Смена деятельности помогала детям войти в процесс. Атмосфера сотрудничества, доброжелательности, принятия каждого ответа обучающихся также детям помогала на уроке. Обучающиеся выполнили запланированный объем задач, который требует программа. Все этапы урока взаимосвязаны между собой и переходят от одного к другому. В композиции занятия соблюдены логика и цельность. Я удовлетворена проведенным занятием, но мне есть над чем работать. В предварительной работе за неделю до основного занятия мы с детьми рисовали элементы хохломской росписи с использованием кисточки. Здесь справились около 40% обучающихся, поэтому на основное занятие я решила дать им другую технику для рисования – это использование тычка. С этим заданием дети справились хорошо. Возможно, нужно было соединить рисование тычком и рисование кистью. Но я этого не сделала, так как затруднения в работе с кисточкой были у детей именно на рисование основных элементов, так как они рисуются то кончиком кисточки, то полным нажатием. Кредо моего урока можно выразить так. Пока живешь, поучайся. Дети учат меня, я учу их. Видя их трудности, я стараюсь делать занятие следующее лучше. Занятие прошло в доброжелательной обстановке, учащиеся были раскрепощены. Мне удалось вызвать у детей интерес к данной росписи. Особенно им понравилась презентация о том, как эта роспись может использоваться в нашем современном мире. На практической работе у детей получились хорошие работы, красивые, яркие, все разные, так как дети у нас все талантливые, главное этот талант в них раскрыть.